Добрый день, дорогие друзья! С вами врач-педиатр, врач-оториноларинголог Рассадин Вячеслав Викторович. Я являюсь экспертом в области сниженного иммунитета и занимаюсь проблемными ситуациями, связанными с частыми и длительными заболеваниями у детей. И на своем канале я разбираю интересные случаи и делюсь своим опытом и знаниями с вами. Итак, тема сегодняшнего выпуска посвящена народным бабушкиным рецептам от кашля. Много раз рассказывал вам, что такое кашель. Кашель – это не заболевание, а кашель – это симптом какого-либо из заболеваний. И чаще всего такими заболеваниями являются фарингит, ларингит, бронхит, трахеит, пневмония и так далее. Патологий, в принципе, достаточно большое количество, но подчеркну, что самостоятельно кашель – это не заболевание, а симптом. И, соответственно, кашель можно и нужно лечить симптоматически. Очень часто вы спрашиваете у своего доктора волшебный сиропчик, назначьте нам, доктор, какое-нибудь лечение от кашля. Очень много сейчас в аптеках продается и в СМИ рекламируется различных препаратов, но я все же рекомендую для начала пользоваться проверенными способами. И сегодня хочу с вами поделиться именно народными средствами, которые чаще всего вы мне, мои пациенты, рассказываете, делитесь, что когда-то помогало вам, и вы это назначаете своим деткам. А теперь этот опыт, который я аккумулировал, передаю вам. Так что вы можете также использовать эти рекомендации и обязательно оставляйте в комментариях тот способ, который вы заметили, что помогает вам или вашему ребенку. Убедительная просьба не заниматься самолечением и ни в коем случае приведенные мной ниже рецепты самостоятельно не используйте. Почему? Да потому что много рецептов, которые содержат травяные растения, и они могут вызывать побочные либо аллергические реакции. Обязательно проконсультируйтесь со своим лечащим врачом, можно ли этими рецептами пользоваться вам или вашему ребенку. Итак, рецепт номер один, он, наверное, занимает чуть ли не первое место, и вы часто сами о нем слышали, а возможно даже и пользовались. Рецепт очень простой, это молоко, сливочное масло и мед. Ингредиенты, в принципе, смешиваются в примерно одинаковых всегда пропорциях. Это обычный стакан молока, его стоит разогреть до температуры, чтобы можно было растворить в нем сливочное масло, но в то же время не до кипятка, чтобы чайная ложка меда не потеряла свои свойства. Итак, стакан молока, чайная ложка сливочного масла и чайная ложка обычного меда. Принимать можно 3 раза в день, но, конечно же, не по стакану, а стакан на целый день. Также мною было замечено, что очень часто при жалобах на приступ ночного кашля, сухого кашля, родители смешивают ингредиенты, и этот рецепт используют, и приступ ночного сухого кашля очень часто быстро купируется. Поэтому рецепт проверенный временем, рецепт рабочий, действенный, пользуемся. А я, в свою очередь, перехожу ко второму рецепту. Также популярный и широко используемый препарат – это алоэ. У кого-то он, может быть, растет дома, но чаще всего в свободном доступе за сравнительно небольшую сумму можно приобрести сок алоэ. Он продается, как я и сказал, в обычных аптеках. Что нужно сделать? Одна часть алоэ, например, 1 столовая ложка, смешивается также со столовой ложкой меда и со столовой ложкой сливочного масла. Получается так называемая кашица, кашеобразная масса, которую следует принимать ребенку по половинке чайной ложки в день, а взрослому можно по целой чайной ложке в день. Курс лечения в среднем занимает от 3 до 5 дней. Но стоит отметить, что рецепт настолько эффективен, что отзывы пациентов сообщают о том, что уже буквально со 2-го дня лечения симптомы кашля значительно уменьшаются, вплоть до полного исчезновения. Третий рецепт, который
часто можно найти на просторах интернета, это корень солодки. Он также продается в свободном доступе в аптеке. Его заваривают, из него для старших, для взрослых пациентов делают настои и используют тоже небольшими курсами, не более 5, в редких случаях 7 дней. Препарат достаточно эффективен, но имеет большое количество противопоказаний, поэтому перед применением, как и к любому другому аптечному препарату, обязательно подойдите с вниманием и прочитайте инструкцию, нет ли противопоказаний именно для вас или для вашего ребенка. Ну и, наконец, один из самых проверенных рецептов, особенно при длительном затяжном кашле, когда вы уже обращались к тому или иному специалисту, и как такового лечения или точного диагноза вам не поставили, помогает самый обыкновенный липовый чай. Причем достаточно использовать, причем желательно его использовать именно с чабрецом. Происходит обычное заваривание, как традиционно вы завариваете себе чай, и в течение суток этот чаек можно попивать как обычный напиток с чаем. Срок использования данного метода может быть достаточно длительным, более даже 1 недели, иногда даже 10 дней. Причем пациенты, которые столкнулись с длительным затяжным кашлем, начинают пользоваться этой рекомендацией, этим рецептом в течение 7-10 дней и уже отмечают заметное облегчение симптоматики. Ну и, конечно же, самая главная рекомендация, о которой говорят многие педиатры по поводу кашля, это потребление большого количества жидкости. Причем жидкость считается не только вода, а можно использовать тот же чай. Ну, в частности, я рекомендую использовать клюквенные морсы, я рекомендую использовать липовый чай с тимьяном, ну и, конечно же, традиционная, самая обыкновенная питьевая вода. То есть на период заболевания увеличиваем объем циркулирующей крови. Это очень важный момент, о котором многие забывают. Пить при кашле нужно больше, чем нежели вы пьете в повседневной жизни. Ну и, конечно же, много раз было сказано, при кашле обязательно следим за параметрами воздуха в помещении. Очень часто, особенно в отопительный сезон, происходит пересыхание слизистых за счет высокой температуры воздуха в помещении и за счет низкой влажности. Также много раз говорил определенные параметры воздуха, на всякий случай повторю, если вы не смотрели мои предыдущие выпуски. Это температура воздуха в среднем 20, максимум 23 градуса, а влажность в помещении порядка 50-60% достигается покупкой самого обыкновенного увлажнителя. Вот такие простые рекомендации и, на мой взгляд, замечательные рецепты рекомендую использовать вам и вашим деткам. Подчеркну, используем их с осторожностью, особенно если у вас или у вашего ребенка были и есть аллергические реакции. На это обращаю отдельное внимание. Также подчеркну, что не стоит заниматься самолечением. Как я уже и сказал, в любой ситуации, если симптомы кашля у вас затягиваются надолго, обязательно проконсультируйтесь с вашим лечащим врачом. Ну и следите за параметрами воздуха в помещении. Бывает так, что даже не нужно использовать дополнительные рецепты, не сиропчики из аптеки, не народные препараты, а достаточно будет контролировать параметры воздуха в помещении, и такой симптом, как кашель, начнет беспокоить вас значительно реже. Надеюсь, информация данного выпуска вам была не только интересна, но и полезна. Обязательно оставляйте комментарии и расскажите, какой рецепт используете вы, либо использовали ваши родители и давали вам свои рекомендации, которые вам обязательно помогал. Мне будет интересно с ними ознакомиться, а моим зрителям посмотреть, что помогает другим пациентам. С вами был доктор Рассадин. Обязательно подписывайтесь на канал. Будьте здоровы, берегите себя и своих детей. Увидимся в следующих выпусках.